Среди бескрайних снегов уссурийской тайги он настоящий хозяин. Его следы – это летопись дикой природы, оставленная на девственно чистом полотне зимы. Каждый шаг выверен, каждое движение полно грации и скрытой силы. Взгляд янтарных глаз пронзает насквозь, в нем читается вековая мудрость и несокрушимая воля. С гордой осанкой он взирает на свои владения, живой символ первозданной красоты и могущества дикого мира.